Здравствуйте. Как я и обещал, покажу очень любопытную партию. И причем я вот хочу отметить, жертва, обычно вот эта жертва, которую я буду показывать, ну я сначала здесь партии, сегодня чуть-чуть у меня другой будет формат, можно сказать. Обычно я показываю сразу интересно этот момент, а сегодня я просто сначала партии покажу. И потом будет именно укажу, где вот Митиншпиле. Интересный момент, интересная жертва. Но жертву будете, естественно, сами видеть. Я буду просто там чуть-чуть больше комментировать. Вначале я тоже тут не буду комментировать, но там я уже расскажу чуть-чуть про жертву. И вот эта вот жертва удивительный такой момент, что она встречается, конечно, вот в другом дебюте и чаще. И основном вот с этого, я хочу сказать, я смотрел партии, основном из этого дебюта встречается. Хотя были партии, конечно, и в других вариациях, но в основном с этого дебюта, то есть у Полякина вот есть в книгах, в топ-тренинге эти партии. По-моему, даже в первом топ, ну я вот не знаю. Посмотрите, кто может более точно скажет, я уже тоже давно не смотрел. И, по-моему, Гетманского есть жертва вот из этого дебюта, то есть вторжение вот сюда и нападение, когда жертва именно на этом поле вот стопорится здесь шашка и играют без шашки оппоненты. Она достаточно интересная, встречается она, но не так часто, но все-таки в турнирах вот встречается, и сейчас в Блице вот на Лидрафсе встретилась. Опять Спайк 94 играет с Мартайном Альсиндорном. И давайте мы все-таки посмотрим. То есть не буду рассказывать, посмотрим, о чем я веду речь, потому что, наверное, может понятно, что без доски не все понимают, о чем я говорю, хотя, наверное, основная масса все-таки не понимает, потому что без доски не объяснить, о чем речь, я бы сам не понял, поэтому давайте будем смотреть. Вот вторгся Мартайн, и вот 30-24 покуда, но ход достаточно интересный, кстати, у меня были здесь мысли по позиции, даже вот такая мысль была, вроде бы ход не сильно красивый, надо 14, я думаю, ходить. И может будет вот такая идея, почему, видите, такое окружение интересно идет. 41, 36 и так далее. Здесь единственное, что, конечно, вот интересует меня, может 12-17, но момент интересный здесь с комбинацией получается. Интересовал, точнее сказать. И почему интересная позиция, собственно говоря? Почему интересная позиция? То есть здесь на 26. И вот такая вот тактика на 14. Интересно. Идея, может, я чуть здесь неправильно выразился. Идея вообще какая? Хочу пойти 41-36, потом 37-31. Такая достаточно интересная, я считаю, идея там. Видите, 9-14, а сразу тоже 37, то есть надо куда-то вторгаться. Хотя вот интересная позиция, кстати, была бы. Но детям лучше не показывать. Давайте, ладно, если кто-то дети смотрит, более младший возраст, давайте не будем показывать, потому что я тут увлекся уже этими вторжениями, конечно. И я не думаю, что они сильно хорошие, но позиция такая вот интересная. Здесь вот уже когда 12-17 я успеваю построить эту колонку, и такая, видите, позиция очень интересная была бы, игровая. Ну вот моя мысль в этом была, одна из мыслей, 38, 32, 13, 19, да, не показал вам тут кое-что. Я извиняюсь, не показал. Проблема в чем, что нет вот этого хода 13-19. Это понятно, это легкая идея, но с другой стороны, вот очень важный момент, что ее нет именно простая комбинация.
И она многое делает, можно сказать. Вот простая комбинация в стратегическом плане очень. Потому что здесь совершенно, видите, если бы комбинации не было, совершенно другая позиция была бы. 9 уплотнились бы, и очень сильная позиция была бы, я считаю. Даже можно потом как-то было бы вторгаться. Так или иначе, вот этого хода нету, и это очень важно. 14-19, видите, уже смотрится не так, и с одной стороны, покуда она хорошо смотрится, но игра вокруг этих шашек, естественно, ведется, и я бы вот такую позицию играл. Даже в классике, ну, интересная игра была. 38, 13, 31. Но вот видите, позиции, сейчас я вас обращаю внимание на вот эту вот группировку, и в принципе она вот сейчас вот при жертве, ну уже догадались сейчас, наверное, какая будет жертва со стороны черных, то есть жертва 28 шашки стандартная. И вот она именно срабатывает. Почему? Потому что вот здесь вот не развит очень сильно фланг. Видите, вот эти, ну не знаю, кому-то нравится играть, кому-то не нравится. Тем не менее, определенные есть проблемы. Тем более, вот, знаете, Блиц, но очень грамотно. Он сразу отбил за 12-17. Хотя, вот в дебютах там в начале партии возникает именно вот эта вот обычная игра. Я, кстати, не знаю, может и вот достаточно вот хорошее вот это продолжение. Но мне, конечно, больше нравится то, что Мартайн сразу отбился. Почему? Потому что вывел свои шашки, и здесь шашек у него меньше остается, ну а у белых-то остается вот эта группировка. То есть на любителя можно сказать. Хотя вот эту вот позицию интересно играть. Постоянно будет вот этот ход 26, то есть 39, покуда и так нельзя, в принципе. Но будет постоянно 16-21, и вот эту группировку сильно не выведешь. Интересная позиция здесь бы тоже, конечно, была. Но надо здесь смотреть еще. Вот, конечно, Блиц тут ничего не рассчитаешь. Но вот сходимость было бы как раз то интересно посчитать здесь. Может какой-то ход есть, ну я повторюсь, вот чисто визуальный для Блица 12-17, конечно, посильнее. Выводит эту шашку, и потом все-таки он подводит вот к жертве 21-26 и 15-20. Видите? Ну тоже, кстати, все очень грамотно. Двойка, да, двойка стоит, и вот эта вот идея постоянно будет стоять, тоже очень неприятная. То есть 48-43. Так, я, кстати, еще один момент, наверное, упустил-то. Да-да-да, давайте я тут сейчас покажу. То, что я хотел, когда-то, то, что я вам показывал. Смотрели мы эту вчера партию. Сейчас я покажу то, что нам показывал на тренировке. Момент такой, вот есть либо сразу жертва, я не знаю, насколько она эффективная, и сюда. Вот сейчас вот есть возможность развязаться. То есть, если особенно в Блиц, либо ты в классику играете, вот не нравится эта позиция, потому что часто очень, конечно, вот эти жертвы именно очень эффективные, потому что, как я уже сказал, не играет вот этот фланг. То есть, вот есть вот этот вот ход. Еще как раз смотрели эту партию, но вкратце, быстро, точнее сказать, смотрели жертву. Ну вот это вот идея была, то есть развязка такая. 23-29. И вот здесь вот, кстати, могли развязаться. Но я строго здесь не сужу. Почему здесь вот надо было, скорее всего, тоже делать, возможно, что вот этот ход 24-29 надо было смотреть, возможно, 25-30. Вот этот вот ход, он такой не очень удачный. Потому что есть вот эта вот развязка. И если на 17, 26 на 17, то вот эта идея есть. И я не думаю, что здесь все так хорошо у черных, хотя лишняя шашка. Надо, конечно, было вот так вот ходить и играть эту позицию. Видите, развязка была, поэтому вот этот ход, конечно, неудачный. Я считаю, что неудачный он. Надо было здесь где-то другой ход смотреть. Но опять, это блиц партия, вот я повторюсь. То есть главное здесь идея и
одну-две, если основных идей в партии хватишь, то есть бывает одна хорошая, то это очень хорошо, конечно. Так. Вот здесь тоже любопытный момент есть. И когда на 33, то есть вот это большинство. Так далее игра. Здесь, конечно, то есть белые идут, но позиция, видите, у черных тут походу симпатичнее, хотя они без шашки. Думаю, что белым надо ничью делать. Так, 45-40, ну вот это ошибка, естественно. Ошибка достаточно грубая, после чего провел он удар, вот этот 13-18. Надо было 36, но видите, вот непростая позиция тут тоже. Вот эта группировка абсолютно не работает, то есть упустил он момент. Вот здесь вот я показываю сложную позицию, которая могла возникнуть. Не знаю, чем она закончится, я тут не анализировал, потому что редко действительно встречается эта позиция, поэтому анализировать смысла, мне кажется, нету. Кто хочет, тот проанализирует, естественно. А вот здесь 45-40, конечно, он 13-18. Сразу последовал удар. Вот видите, он покуда тут ставит ловушки. Ну, это, конечно, все временное. То есть пропустил он идею, к сожалению, для него. Но это блиц, и они там играют по 3 минуты, то есть, естественно, все будет. Не без этого. Но видите, достаточно так четко играет. Может, где-то что-то и было, но играет четко. На всякий случай интересно. Ну, естественно, выиграл. Итак, вот интересная жертва. Это было от Мартайна Айсендорна. Он играл со спайком. Это блиц на лидравсе. И будем давать, я вот сейчас вот, наверное, буду еще, сейчас смотрю вот периодически партии на лидравсе. Если что-то будет интересное, то все-таки давайте я больше уделю вот внимание именно блиц-партиям, хотя кажется, что наверное, это все несерьезно, блиц-партии. Понятно, есть классика, но мы много классики вот в этом году посмотрели очень много классики. Сейчас хочется вот каких-то интересных идей из блица. И целиком партию, конечно, не стоит воспринимать ни в коем случае, блиц-партию. Но отдельные моменты достаточно, я считаю, что интересные, и по разыгрыванию, может, и вот какие-то идеи находятся по ходу аналитики, то есть смотришь, какие-то идеи находятся, интересно, я считаю, что это очень будет полезно. Итак, до новых встреч.